Если у вас есть молоко, приготовьте этот быстрый десерт, не пожалеете. Всем привет, с вами Олеся на канале Готовим дома. Сохраняйте рецепт, чтобы не потерять, и делитесь с друзьями. В кастрюльке растапливаю 100 грамм сливочного масла. Добавляю 150 грамм муки. Перемешиваю. Постепенно вливаю 1 литр молока, постоянно помешивая. Добавляю 80 грамм сахара. Одну или 2 чайных ложки ванильного экстракта или ванильного сахара. И варю крем до загустения. Переливаю крем в форму. Даю остыть и убираю в холодильник на 30 минут. В миску кладу столовую ложку кукурузного крахмала, вливаю 200 мл холодной воды, хорошо перемешиваю и отставляю в сторону. В сковороде или кастрюльке распускаю 90 грамм сахара на медленном огне. Готовлю до красивого золотистого цвета карамели. Вливаю 100 мл горячей воды, перемешиваю до однородности и в конце вливаю крахмал с водой. Приготовь, поделись, подпишись. Помешивая, варю карамельный соус до загустения. Выливаю карамель сверху на десерт и разравниваю. Охлаждаю 30 минут в холодильнике и можно наслаждаться. Это очень просто, быстро и вкусно. Спасибо за ваши лайки и комментарии, друзья. С вами была Олеся на канале Готовим дома. Подписывайтесь на канал, нажимайте колокольчик и скоро увидимся.